У голубя опездала есть Вова айтишник, а у нашего Карелы Денис графический дизайнер. Даже не знаю, чем IT-сфера так привлекает птиц. Возможно, льготной ипотекой для айтишников или гибким графиком, позволяющим почесать перышки в любое время, потому что изначально Карелла был подарен на Новый год именно мне. И если бы я не работала удаленно, скорее всего, попугай так и не смирился с моим присутствием в доме. Да, Денис всегда занимается чем-то интересным. Играет на гитаре, постоянно рисует. Может, Карелла думает, что это эскизы его новых игрушек. Иногда делает стенды. А что я? Я всего лишь каждый день убираюсь за Кареллой. Мою поддоны, клетку. Лечу и выкармливаю, если ему плохо. Зато теперь я знаю лайфхак. Если хочешь подружиться с птицей, приведи ей айтишника.